Даже случай такой был, девушке поставили колодки, они у нее заскрипели, засвистели. Кто понимает, тот знает. В феррадо бывает попадает частичка металла или камешек, или песок бывает, камешек между диском тормозным и колодкой попадает песок или камешек какой-нибудь попал. Он может скрипеть, пищать. Вот. Ну, снимем, почистим, посмотрим. Ну, такая колодка бывает. И оригинальные колодки бывают, попадаются, что они со скрипом. То есть тут уже от состава. Чем мягче колодка, опять же, она быстрее износится, но тормоза будут эффективные. И еще минус у мягких колодок, они, так скажем, загрязняют диск колесный. То есть он такой черный становится. Феррадо быстро срабатывается, и оно летит, в общем, на диск.